Представители знака зодиака Скорпион, приветствую вас. Таро прогноз на 10 дней, на декаду с 1 по 10 апреля. Узнай будущее. Чего ждать? Вот давайте узнаем через подсказки карт, чего же ждать в эти 10 дней. И, конечно, останемся реалистами. Любой прогноз или расклад не расскажет о личной истории каждого из вас. Но я надеюсь, мы с вами проведем приятное время. И какие-то подсказки вы получите. У нас сегодня необычная колода. Впервые я ее обычно для себя как бы использовала, очень конкретная. Но я надеюсь, мы с вами, глядя на метафору карт вместе, предполагаем, размышляем и допускаем альтернативные варианты развития событий. В целом же астрологически об этих 10 днях. До 7 числа Меркурий в ретро-движении, а уже с 8 в прямом директном. И это будет означать, что где-то до конца этого периода проясняется для нас многие вопросы. Или то, что было на паузе, в каких-то задержках, сбивчивая информация. Здесь тоже для нас вырисовывается какой-то конкретный контекст. И Венера до 13 числа, то есть немножко продолжается все то, что вопросы благополучия по Венере, да, она в ретро-движении, она с 14 перейдет в прямое. Поэтому те вопросы, которые мы не решили из прошлого, могут возвращаться нам на доработку, и чтобы мы все расставили по местам. Могут быть и вопросы по личной жизни и отношениям, могут и люди возвращаться. Одним словом, есть у нас определенная уверенность в том, что к концу первой декады то, что нам создавало путаницу, постепенно проясняется, и мы можем видеть более отчетливые детали, ориентиры, или нам проще будет сделать какой-то выбор, у кого чего касается. И в этой колоде мы достанем 6 карт. Так чего же ждать? События ближайшего будущего. События ближайших дней, 10 дней, декады. Первая декада апреля. Хотя я так вижу, что вторая где-то декада, не декада, половина, точнее, апреля, она может быть связана с тем, что так быстрее начнут развиваться события. Ну, может быть, это с ретро-Венерой, кстати, связано. И какие-то истории, если нам кажется сейчас, что мы словно застряли, а потом нам успевай поворачиваться. Вот такой может быть период. Ладно, дополним картами Таро. И первое Таро. Неожиданность, неожиданные события. С какой области, с какой сферы жизни связаны. Вторая карта – это что вас будет радовать или в чем вы наиболее ресурсны, мои дорогие скорпионы. Может быть, это добрые какие-то события. Сфера ваших достижений. Третья карта – работы и денег. Личная жизнь, любовь. Перемены или что меняет вашу жизнь, а что, быть может, изменит вас. И последняя карта – это совет. Давайте узнаем, что же нам тут оракул расскажет. Вот не вам первым выпадает эта карта. Противник, так она называется. Это не единственная карта в колоде, которая говорит о недруге каком-то. И есть другая карта, там нам просто женщина показана, то есть никаких действий, а только мысли. А здесь конкретно человек показан, который словно прячется и уже задумал какие-то действия. Поэтому это где-то и вы можете быть, когда вы уже настороже, и вы допускаете, что в отношении вас тоже кто-то может быть, ну, нечестен. Или как какая-то игра, к примеру, которая может выйти из-под контроля. Вот, мои дорогие скорпионы, тонкий нюанс. Конечно, тут мы не идем в конфронтацию, тут ведь все скрыто. Но где-то не замечтаться карта приглашает. Поэтому включите свою интуицию, я думаю, для скорпионов этого достаточно. И знаете, тут будет, наверное, важно не сказать, допустим, о том, что вы, ну, условно, маска, я тебя знаю, да, или не сказать человеку, что вы разгадали его хитрый план, а тоже какую-то свою игру вести, но быть настороже. Ну, по крайней мере, однозначно вот так говорит карта. Что же еще? Есть, знаете, это карта скорбь. Это сожаление, безусловно. Сожаление о том, что не получилось. Или куда-то были приложены ваши усилия, а вот тоже, ну, вроде как понапрасну. По этой карте могут проходить, меня смотрят люди из разных стран,
и сожаление о том, что в силу непреодолимых событий какая-то история, может быть, и любви, не может быть продолжена. Но, тем не менее, ничего не несет эта карта в реальной жизни, кроме каких-то воспоминаний. Поэтому, может быть, это у вас некоторые воспоминания, ну, вызывают такие противоречивые чувства, что, к примеру, мне надо было предвидеть что-то или мне нужно было предусмотреть. Поэтому не корите себя. Будьте к себе милосерднее, добрее и постарайтесь держать все-таки руку на пульсе. Потому что вот такие воспоминания или вот эта глубокая философия по поводу тех событий, которые уже случились или произошли, они ведь нам в реальности не очень-то помогают. Они наоборот нам мешают, потому что именно из-за них мы менее становимся осознанными, или мы меньше улавливаем, что же вокруг нас происходит, или менее остро, ну, как воспринимаем информацию, именно воспринимаем информацию. Здесь обе карты нам говорят, что правда есть какая-то, и не время сожаления, и не время в то же время благодушествовать. Поэтому не про эмоции ни разу с 1 апреля. А почему? Ага. Пожарным тут буквально показан, и это какие-то непреодолимые события. Вы можете столкнуться. Вот конкретно 3 карты могут рассказывать о событиях прошлого. Вы с ними могли уже столкнуться. Это то, что, может быть, это произошло недавно относительно вашей жизни, и вы действительно анализируете, как я мог на это согласиться, или как я мог или могла бездействовать, как я вообще не смог этого предугадать, или мне подсказывала моя интуиция, а я вот как-то тут неправильно сориентировался или, может быть, понадеялся на чьи-то обещания и упустил время. Или думал, что и правда тот человек, который обещал помощь, осуществит ее, а в итоге пришлось рассчитывать на самого себя. Здесь какие-то внешние события, которые вам могут либо мешать, либо конкретно вам могут не нравиться. Это то, что мы не можем кардинально изменить. Но по этой карте это где-то как символ башня. Это происходит трансформация, потому что в данный период жизни для нас, ну, дважды, трижды нужно быть реалистом. Давайте откроем. И правда нужно быть реалистом. Вот эта карта, трое нам показаны. И тут так и прописаны. Ищущие удовольствия. Поэтому, знаете, по поводу каких-то вредных привычек или вообще какой-то зависимой ситуации, тут ведь по-разному может быть, зависимой по работе может быть ситуация, потому что, ну, над нами давлеет чувство долга. Это может быть и в дружеских, кстати, отношениях, это может быть в вопросе любви, в вопросах любви, да чего угодно. А и человек или люди ведут какую-то свою игру. Ну, все вот карты я вижу именно так. Хотя мне очень странно, мои дорогие скорпионы, пытаться обмануть скорпиона — это заведомо нулевой какой-то вариант. Ну и даже если у кому-то удается, то это вполне вероятно, если это и осуществляется, то только единожды, а потом я никому не завидую. Но все же, мои дорогие, есть какие-то люди, персонажи вокруг вас, которые, ну, совершенно на своей волне. И, может быть, даже и хочется с ними проводить время. Но это как убить время. Это как ищущие удовольствие. Это как те, которые сами бредут, не зная куда. Поэтому ненадежные люди вокруг вас могут быть в этот период. Как и те, которые словно ждут удобного момента, чтобы подвох какой-то, да, причинить. А, а есть и те, которые, ну, в какую-то критическую минуту вы на них не можете положиться. Ну, к чему же все идет? Я так больше вижу, что это карта отчаяния, вот тут скорбь. Здесь может быть как какая-то новость для вас. И больше это как те события, которые уже произошли. Это какой-то анализ прежний у вас идет ситуации по поводу определенных конкретных людей или по поводу той ситуации, которая тоже произошла. И вы можете себя корить, винить, что действительно либо вы на кого-то понадеялись и упустили время, а для кого-то из вас, мои дорогие, то действительно, вы знаете, вам тут нужно выходить сухим из воды. Тут вам нужно обязательно как-то
только свою концепцию в эти 10 дней продолжать. И причем вообще ни на кого не рассчитывайте, быть готовым к неожиданностям. Это карта путешествия, и, может быть, выйти из какого-то клубка противоречий или буквально, как по аркану башни, выйти из с какой-то деструктивной истории, когда, ну, ее нет смысла продолжать, и более того, какая-то игра, кстати, может быть, это и ваша есть игра, но и с вами, я так допускаю, кто-то играет, когда для вас это уже каким-то образом небезопасно. Вот мне интересно, а что это? Дайте я на оракуле спрошу. И мне интересно, что это за отчаяние. Причем, посмотрите, как будто мы именно потратили время впустую. Первая карта перед отчаянием у нас выпадают ищущие удовольствие, а потом, когда мы понимаем какую-то собственную ошибку. С чем это может быть связано? Что-то должно быть закончено. 13-й аркан. Тут сам Плутон, видимо, ваша планета-управитель, расставляет все по местам. Вы должны профильтровать свое окружение. Вот в очередной раз нам говорят. Или какой-то жизненный этап у вас тоже должен быть закончен. И это, я так вижу, знаете, вот эти точки расставить с некоторыми персонажами вам придется. Причем это те люди, которым вы могли помогать или с которыми вы могли иметь какие-то контакты. Может быть, и придет какая-то информация именно в эти 10 дней, что тот человек, кому вы доверяли, он кому-то рассказал вашу тайну, к примеру, или что-то о вас рассказал, кому-то поведомил, и вы можете быть очень разочарованным именно из-за того, что кому-то доверились и даже где-то помогали. Что это еще? Вы знаете, а тут конкретно вы можете еще столкнуться, пусть это не для всех, но какая-то история, может быть, даже я могу предположить по поводу наследства у кого-то будет проигрываться, того наследства, которое даже, к примеру, на расстоянии, и вам нужно как-то переместиться по поводу этого наследства. Может быть, это будет связано как известие от какого-то родственника, может быть, в возрасте родственника, когда ну, требуется помощь. Но также это карта болезни. Вы просто, мои дорогие, должны, может быть, избавиться от зависимых отношений, от, может быть, еще какого-то рода зависимости, чтобы буквально это не переросло во что-то большее. Иногда об этом вам свидетельствуют карты, как в болезнь какую-то, это чтобы не переросло, чтобы это для вас не было опасным. Но и сами-то по себе будьте аккуратны. Не идите туда, где скопление людей. Не идите туда или не находитесь в скоплении людей, например. Или если какая-то общность присутствует, мои дорогие скорпионы, для вас самому по себе быть, ну, где-то и с искусством мелких шагов. Я всегда это, как вот по аркану второго луна, пусть здесь луны нет, но все то, что вам выпало, оно где-то на предупреждение идет, потому что явно тут можно как погорячиться, понимаете, как и на что-то согласиться, так и не увидеть какой-то подвох или принять какую-то информацию как за долженствующую, как за правду, а на самом деле это будет фейк, и я такое тоже могу предположить. Хотя я так вижу, раз 13-й аркан присутствует, значит, какая-то история именно из прошлого, а вы или вам доведется в эти 10 дней навести порядок. Ученый, изучить ситуацию, правда? Это что-то не новое. Но вот по части путешествия, как будто вы куда-то можете поехать и своими глазами увидеть, что же происходит, к примеру, да, если это небезопасно. Или вы можете поехать в какую-то инстанцию, прояснить, как в отношении вас работает закон. Или вы можете встретиться с каким-то человеком, и откровенный разговор может совершиться, да, когда вы для себя все точки над «и» тоже расставляете. Но вот ученый нас призывает беспристрастно изучить как и обстановку, так и ситуацию. Ну и, может быть, отдельных персонажей разглядывая поочередно то в бинокль, то в микроскоп, и вблизи, и вдали. Но ни разу не про мечту. Давайте неожиданности. Но это прошлая ситуация, а у вас на пороге уже что-то будущее. По аркану колесницы действительно путешествие, может быть какая-то поездка, а может быть это обстоятельства так складываются для вас, что ехать нужно. Ну, может быть, как и в анекдоте, я не знаю вы о чем, но ехать надо.
но мы тут не можем, ну, знаете, что-то переиграть. Аркан Колесница вообще это карта успеха. Но это тот успех, который к нам приходит через какое-то количество времени. Но первые шаги мы осуществляем именно теперь. Мы подводим итог. Мы не оборачиваемся назад, ведь карта говорит, не оборачивайся назад, тебе отсюда только вперед. И, может быть, и вам действительно придется куда-то поехать. Вот так быстро, спешно собраться, подпоясаться и налегке даже отправиться. Этим самым вы где-то выиграете время, ну или каким-то образом вот эта быстрота, ведь это карта скорости тоже, она вам буквально помогает. Это могут быть и какие-то скорые новости. Вы себе могли распланировать на этот период 10 дней, уже как иметь последовательный план действий, а здесь придется что-то корректировать, переигрывать. Сама по себе карта неожиданностей, и это старший аркан, который может проиграться в любой сфере жизни. В чем же вы наиболее ресурсные? Еще один. Ну, наверное, кому-то сказать прощай или чему-то. Или какое-то разочарование. Вот я так вижу, мои дорогие, раз у вас два старших аркана. Вот в эти 10 дней время попрощаться со всем то, что вам мешало жить, быть счастливым. Начиная от каких-то зависимых ситуаций, и здесь хоть то люди, хоть э, это какая-то зависимая ситуация, отношения, работа, или это пусть привычки. Отказаться и правильно рассмотреть те отношения, то есть чего стоит человек, как-то проанализировать тех, кто вас подводил, и если действительно э, ситуация того стоит, поставить точку в этих отношениях. Завершить с какой-то скорбью или с какой-то глубокой философией. Принять во внимание есть вопросы, которые мы не можем изменить. Это касается как и людей, так и внешних событий. Мы всего лишь люди, мы на это не влияем. Мы можем только скорректировать наши планы. И тогда взамен вот этой какой-то больной ситуации или отчаяния вы уже теперь будете набирать темп и, ну, может быть, изучать уже даже что-то новое. Вы именно сильны, по сути дела, в этом возрождении, перерождении, в завершении, в трансформации. И ведь ваш знак зодиака, да и Плутон– это символ трансформации. Вот вы в этом сильны. И поэтому, мои дорогие, хоть камни с неба, а для вас, мои дорогие скорпионы, сейчас продуктивный период. И даже пусть он не совсем простой, но вы сумеете правильно все расставить по местам. Есть какая-то часть, ну, видимо, вашей жизни, которая сама просится. Закрой в прошлое дверь. И уже будущее у вас на пороге. Достижение. Опять же, десятка жезлов. Здесь у кого-то может быть как новая концепция, стратегия, тактика по вашему бизнесу или вообще какие-то и интересы совершенно новые, куда вы можете переключиться. Путешествия, мои дорогие. Кто-то буквально задумается о переезде, потому что именно либо обстановка так вынуждает, либо вы не можете вот в этой местности, где вы находитесь, раскрыть свои таланты по полному. Ну вот не получается. По этой карте в достижениях мы себя именно сохраняем, а кому-то говорим нет. Мы в первую очередь говорим нет какой-то многозадачности. И мне нравится в этой колоде карта, потому что девушка, сложив свои нехитрые пожитки на вала, она уходит из какого-то прежнего, опять же, места. Я тут вижу, какие-то перемещения у вас будут. Может быть, согласованиями, может быть, это какие-то встречи, закрывать какие-то прежние договоренности, подводить, может быть, к балансу какие-то банковские документы или, в принципе, документы, которые касались, могу такое предположить, важных бумаг или согласований с высокими чиновниками, или то, что вообще вот прописано, да, и этот баланс совершенно необходим, потому что в будущем вам не должно ничто напоминать из прошлого, как бы о прошлом, то, что мы называем обраткой. Ну, вот такой интересный период подведения итогов. И тут правда, семерка мечей, извините, хоть и называют это карта вора, личная жизнь и любовь, неожиданный, мои дорогие скорпионы, расклад. С одной стороны, пусть не в этой колоде, в колоде Таро иллюминатов семерка
мечей называется «забрать свое». И где-то я об этом уже сказала. С другой стороны, карта вора хоть не прописана, а все равно бытует такое мнение, поэтому себя беречь, беречь свои финансы, быть внимательным к паролям аккаунтов, не участвовать в каких-то азартных играх, это точно. Вообще азартные игры за время нахождения Плутона в Водолее, они опасны. Тут как будто тайное все равно станет явным, и более того, какая-то или зависимость, или какая-то история, она может перевернуться с ног на голову. Вот есть такой момент. Поэтому собой не рискуем. Но и буквально бдительному нужно быть как ко всему, что составляет ваше благополучие. Пусть это на личную жизнь, но не всегда же это про любовь. Может быть, это вопросы вашего бизнеса, и вы тут тоже какой-то порядок наводите. Поэтому, ну, бдительность, и еще раз нам об этом говорит карта. Что-то завершается, и это завершить нужно очень красиво. Что же меняется, интересно? Ну, есть, тем не менее, какие-то отношения, которые будут как контакты продолжены. Меняется, тем не менее, то, что вам было привычно. Завершается какой-то период, когда вы не могли действовать. И меняетесь, может быть, и вы сами. Если вы прежде были согласны на что-то, вот как эта девушка смотрит в окно и просто ждет, завершается какое-то ожидание. Это правда. Но все же двойка жезлов, она больше говорит еще и о том, что как минимум один человек будет в вашей жизни, с кем продолжатся отношения. Может быть, это и любовь, личная жизнь, хотя я могу предположить, для кого-то даже партнер по браку может стать как партнером, друга. Может быть, вы вместе как семейный бизнес тут можете задумать. И я такое могу вполне предположить, как работа из любой точки мира. Вот, кстати, когда по десятке жезлов мы отметаем многозадачность, которая была связана с тем, что мы долгое время были кому-то удобны. Теперь мы сужаем круг нашего общения, ну, буквально до одного-двух человек, и мы что-то продолжаем, то, что именно может быть прогрессом для вас, и кому можно доверять. Вот что-то, как, знаете, пусть вот этот ваш жизненный путь, он сужается, или какой-то, как, ну, возможности, или вот эта палитра, или вот этот горизонт, пусть он был большой, но, видимо, вот эта тропа, по которой придется пройти, она теперь больше проясняется, и это будет связано вот с этим периодом с 1 по 10 апреля. Вы правда какой-то выбор уже будете делать, потому что какая-то двойственная ситуация, она, может быть, долгое время длилась, а теперь она должна быть завершена. Давайте карту совет. И на пороге будущее. Любая тройка – это уже будущее. И, в общем-то, ведь будущее и успех. С этого начался наш расклад Таро. Колесница. Причем успевай поворачиваться. По аркану колесницы чего-то не отложим на потом. И более того, может быть, обучение на потом мы не отложим. У кого-то языки, у кого-то возможность. Возможность вот действительно надо буквально ловить, наверное, как птица удачи за хвост. Ну и вы, мои дорогие, Плутон или часто символ по Плутону – это птица Феникс. Он возрождается, кстати, и возрождается Феникс из пепла. Он тогда, когда, ну, как какая-то, может быть, даже тягостная ситуация, она полностью завершает какой-то свой цикл, как будто возвращается к нулю. И после этого Феникс возрождается. Вот что-то подобное. Неожиданный, честно, мои дорогие скорпионы, но по тройке пентаклей мы чему-то учимся, мы ищем информацию, мы изучаем новые науки, мы обретаем новое ремесло, мы рассматриваем для себя новые виды деятельности, и нам трое плетут светофор. И вот буквально последние стежки, и уже зеленый свет. Открыты врата в завтрашний день, открытый путь в будущее, и вы стоите на пороге, вот как карта совет. Поэтому как минимум на пару шагов вперед нужно уже видеть и не оглядываться назад. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые скорпионы. Буду благодарна вашим комментариям, пусть даже через какой-то период времени. Правда, для меня неожиданен вот этот расклад, но я думаю, что
предупрежден, вооружен. Каждый переложит на свою жизнь, с чем это может быть связано, или какие гештальты вам нужно закрыть для того, чтобы быстрее новое качество жизни пришло именно в вашу реальность. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.